Солнце вышло из заката, значит, будем жить богато, будем землю обживать и припасы наживать. Репа! Ой... Мы сегодня рано встали, всю избу мы обыскали, погреб пустый, мой пол полз, в животе голодный хруст. А ну, цыц! Посадил дед репу. Дед, а ты как репу-то сажал? Ну, это как обычно. Как наши деды сажали. В рот ее и тьфу. И еще слова, значит, такие волшебные. Расти, расти, репка сладка. Расти, расти, репка крепка. Ну что, кто поливать-то будет? Случилось, репа нынче уродилась, уродилась репка, здорова и крепка. Пой, жучка, пой! Ля-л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 я-
Ну что, кто тянуть-то будет? Выросла репка сладка, крепка, большая-пребольшая. Хорошая моя. Ну-ка, я сейчас тебя... Дед тянет, потянет, вытянуть не может. Видать, дело коллективное. Звон стоит по всей округе, дед пришел к своей супруге, та намыливает таз и отсчитывает раз. Ты с какого рухнул дуба? Это я еще не грубо. Свои репы с ума забрось. Раскорочил огород. Ишь ты, навострилась бабка. Намывает и намывает. А чё ты всё намываешь-то? Харчей от мытья не прибавится. Что не сделаю, всё и так не так ей. Всё в обиду уносит, сковородки мыть. Ну, ты это, чего? Идём репу тянуть. Я тебе потом такую баньку справлю. Так венчиком отобью. Ух! Ишь ты, венчиком он отобьёт. Я тебя отобью. Ну ладно, где там твоя репка?
Пойдем ее тянуть. Бабка за девку, детка за репку, тянут, потянут, вытянуть не могут. Дед, нужно внучку звать. Думать. Пошли репу тянуть. Ой, ну ба, ну как мне все ваши эти репы надоели. Я уже большая, я замуж хочу. Я мужа человека полюбила. О, бедняжечка ты моя, полюбила. Я вот тоже, знаешь. А это, как же ты влюбляться-то собралась? Без приданного. А че, без приданного никак? Никак. Будет тебе приданное. А это какое? Ну, вот, репу вытянем, и мы с дедом избенку нашу на тебя перепишем. Ура! Сейчас ее! Такое трудолюбие. Ты что и сказал? Ну, что сказала, то сказала. Ладно. Давайте вместе тянуть. Внучка за бабку, бабка за детку, детка за репку. Тянут, потянут, вытянуть не могут. А где вообще жучка? Вообще, чего она не помогает? Ты что творишь? Я тебе сейчас... Не надо. Ну ты это, чего? Ну есть что ли хочешь? Ой, ну ладно. Тут эта репа, короче, нереально выросла. Ну тянем ее. Я тебе вот такой ломоть от репы срежу. Самый мясистый. Жучка за внучку, внучка за бабку, бабка за детку, детка за репку. Тянут, потянут, вытянуть не могут. Оставь мои клубочки! Господи, ну лошок! Репа, это корнеплод, там мяса ноль! Они тебе что угодно скажут, чтобы ты эту репу тянул, надо понимать! Нет. А ведь это твой второй носок недовязанный. Ишь ты! Давайте, репу тянуть. Кошка за жучку, жучка за внучку, внучка за бабку, бабка за детку, детка за репку. Тянут, потянут, вытянуть не могут. Мы ее никогда не вытянем. Мышка за кошку, кошка за жучку, жучка за внучку, внучка за бабку, бабка за детку, детка за репку, тянут, потянут и вытянули репку. Ура!
Значит, так, окорок репчатый, два. Огурцы соленые из репы, 10 банок. Мя. Сосиски из репы. Репа-фэри, сосиски из репы, реповый смузи и коктейль. Очень сытно, вкусно и молодежно. Репа, это стильно, модно и дешево. И патриотично. Значит, когда я сыта и довольна, любовь и преданная уходят на второй план. Вот случилось, так случилось, репа нынче уродилась, уродилась репка, здорова и крепка. Пой, жучка, пой! Давным-давно жили-были кузнецы, кот и воробей. Ковали они разные полезные вещи и отвозили их на ярмарку. И жила-была у них маленькая хорошенькая девочка Жихарка, так они ее звали. И эта Жихарка страсть как любила во что-нибудь играть. И играла она с утра до ночи. Байка черный, лохматый, и стал ловить непослушных детишек и тащить их к себе. Уходи, бабайка, я послушная. И с тех пор жили они долго и счастливо. И вот однажды кот и воробей собрались на ярмарку. Хватит, Жихарка, шалить, остаешься за хозяйку. А мы тебе с ярмарки гостинцев приведем. И между небом и землей поросенок крылся, и летяя за хвостом к небу прицепился. Какая румяная девочка у кота и воробья осталась. А синька ее, пожалуй. Лишь бы и она тоже в свою норку не запрыгнула. А не ваша ли, деточка, на мосту балуется, а? Ну, ладно. Жихарка, запри дверь. И лихе, не открывай. А то ходят тут, понимаешь. Всякие. Лиса по лесу ходила, лиса голоса... А лиса такая сякая. Подождала, пока кот и воробей подальше от дома за холмы уйдут, и опять к Жихарке побежала. И вот ходит лиса под окном и думает, как же Жихарку из дома выманить. А мне, кот воробей, не лень тебя двери открывать. А я с тобой это, поиграться хотела. Да, а что играть-то будем? Играть будем... А давай как ты с зайцем играл в догонялки. Я буду зайца, а ты лиса. Догоняй! Это самое
тебе, лиса, хвосты-то! Потрубаем! Потрубаем! А я ей дверь не открывала. Мы с ней просто игрались. Жихарка, с лисой играть нельзя. Она тебя обманет, украдет и съест. А не будешь слушаться, бабайка придет. Поняла? Не видать лисы? Должно быть хорошо, мы напугали ее саблями. Поехали, а то ярмарка вся закончится. На этот раз лиса дождалась, когда кот и воробей ушли далеко-далеко от дома. Чтобы они не услышали эту девочку. Это кто? Это зайчик-побегайчик. А зачем? Поиграться. Ты же сама меня просила. А лисы поблизости не видать? Вроде нигде не видать. А давай как ты с лисой играл. Я буду лиса, а ты заяц. Давай беги от меня. Беги, заяц! А я вовсе и не заяц, и не заяц. Вот, воробей, спасите, помогите, меня лиса украла! Украла, украла, меня лиса украла! Украла, украла, меня лиса украла! Хватит орать! Я хочу, чтобы... Да не буду я тебя кушать! Не будешь? Мы просто поиграем с тобой в это, в калачики. Может быть, в куличики? Нет, в калачики. Ты тут посиди, а я сейчас быстренько. А как в калачики-то играть? Калачик садится на лопату. Ух ты! А потом его суют в печь. А что потом? Потом закрывают заслонкой печку и... И ждать 5 минут до полной готовности. Давай, давай, цепись от лопаты и сворачивайся калачиком. А как это? Я не умею сворачиваться. Как-как? Ёлки, поем я сегодня когда-нибудь. Держи лопату. Показываю. Надо на лопатку улечься, лапки поджать, вот так вот свернуться, мордочку хвостиком накрыть. Поняла? Да, поняла. Калачик на лопате. Его суют в печь. Закрывай заслонкой печку. Ждать 5 минут до полной готовности. Ой, ай! Ой, скоро кот и воробей вернутся, гостинцев привезут, калачиков, куличиков. Лиса, мне домой пора, завтра доиграем. Ой, горю, ай, куличик, ай, калачик. А я дороги-то и не знаю. Ой, бабайка пришел. Я кота и воробья не послушалась. Я с лисой играла! Меня бабайка утащит! Беги, заяц, беги!
Лиса. Лиса, лиса. Опять ты лиса за свое. Сейчас мы из тебя сажу-то повыбиваем. Ой, кот и воробей вернулись. А, бабайка! Ох, несчастная я голодная! И что это за жизнь-то такая? Ой, горе мне! Бабайка домой пошел, он у лисы в печке живет. Ой, головка моя бедовая! А мы тебе, Жихарк, с ярмарки калачи привезли. Ой-ой, калачики, калачики. Идем, идем, быстрее калачики кушать. Ой, калачики. Ой, а бабайка-то приходила, потому что я с лисой играла. Мы за этим так быстро бежали, так бежали. А лиса вовсе меня и не собиралась кушать. Она калачиком была. Только мы с ней не доиграли. А бабайка хотел меня и зайца к себе в печку утащить. А печка-то у лисы дома такая чумазая. И тараканы огромные бегают. С тех пор лиса больше Жихарку не воровала. Уж больно много хлопот с этими Жихарками. Мы живем в России. Вот какой у нас красивый флаг. Вот какой у нас золотой герб. Столица наша – прекрасный город Москва. А на севере России, у Белого моря, находится город Архангельск. Столица Архангельской области, или Поморье, как говорят издавна. Это край морской, лесной, озерный. И народ здесь сильный и работящий. С древних времен поморы добывают лес, морского тюленя, рыбу всякую и зверя. А грибов тут и ягод. Еще Иван Грозный наладил в Архангельске лесную торговлю с Англией. Наш народ не только торговал хорошо, но и строил на совесть. Что корабли, что храмы. Соловецкий монастырь один чего стоит. Там теперь музей и заповедник. На весь мир известен русский человек Михаил Васильевич Ломоносов. Он был поэт, художник, просветитель, физик, химик, астроном. Первый русский академик, великий ученый, гордость России. А родился он здесь, в Холмогорах, на Поморской земле. И это не сказка. А вот уж сказки поморские, особенно те, что рассказывали писатели Ширгин и Писахов, это просто чудо, как россыпь драгоценных камней самоцветов. Это заяц!
Ай да Роска, ай да молодец! Такую щуку поймала, на три бочки засола. Поехали! Городских рыбкой гости! Молодец! Таких волков поймал! Хороша шуба к зиме выйдет!
молодец, а? Такого ворюгу поймал. Лет на пять потянет. Карета! Карета вся! И печка внутри! О, ты смотри там! О, ишь ты! Хочу! Хочу! О, хочу! Ну-ка, соль! Снимай, давай! Давай, снимай, тебе говорят! Молодец! Такого жадного господина домой прогнала. Долго он тепереча чужую шубу помнить тобой. Мы живем в России. Герб России – золотой двуглавый орел, могучий и гордый. На его груди Георгий Победоносец. Он пронзает серебряным копьем злого дракона. Флаг России трехцветный – белый, синий, красный. Столица нашей Родины – Москва. Россия – самая большая страна в мире. Чтобы пересечь ее из края в край, нужно ехать на поезде целых 9 дней. И на самом краю России, на берегах Холодного моря, на полуострове Чукотка, живут храбрые охотники и рыболовы эскимосы. Еще эскимосы замечательно вырезают на кости забавные картинки о своей жизни. На сшитых из шкур маленьких лодках-каяках эскимосы охотятся с гарпуном на моржей и тюленей. И даже на огромных китов.
Из животных они особенно почитают зубатого кита касатку, покровителя морской охоты. А главным героем преданий всегда был ворон. Эскимосы живут в необычных теплых домиках, ярангах. Чтобы обогреть ярангу, хватает огонька всего одной свечи. А долгой полярной ночью, когда в небе играет северное сияние, старики у костра рассказывают детям эскимосские сказки. И каждая из них как драгоценный камень-самоцвет. Жили когда-то охотник и медведь. Жили по соседству, не ссорились и даже вроде дружили. И вот однажды ловили они рыбу. И поймали одну, но очень хорошую. Знатная рыба была, только поделить они ее не смогли. Заспорили. Медведь говорит, что он поймал, охотник, что он. Притомились споримши, присели у рыбы. Не знают, как быть. Давай сказки рассказывать. Чья сказка лучше, того и рыба. Давай, говорит медведь. А про что? А вон про ворона давай рассказывать. Только я чур первый. Ай, ладно, согласился охотник. Ну, слушай сказку. Давно это было, как старики рассказывают. Еще мой прадедушка тогда не родился. Жили вместе сова и ворон. Дружно жили, не ссорились. Вместе пищу добывали, все делили. Нужды не знали. Оба белые были. Вот стариками мы стали, а красивыми так никогда не были. У всех красивые наряды. Красные, черные, серые, пестрые. А мы все белые да белые. Только коротким летом нас с тобой и видно. Правда, не видны мы, когда на снегу сидим. Давай разукрасим друг друга. Сначала ты меня, а потом я тебя. Psst.
Угу. Ой. Седай скорее, я тебя сейчас тоже разукрашу. Я так старался тебя разукрасить. Ты теперь прям красавица. А меня ты сделала черным. Теперь и дети мои будут черными. Уходи прочь отсюда. Уходи. С тех пор ворон стал черным, а сова пестрой. Не дружат они больше, не живут вместе. Сова старается не встречаться с вороном, боится его. Ну, каково? Да, хорошая сказка. А вот послушай-ка мою. Это очень старая песня. Старики рассказывали. В уютном гнездышке три маленькие птички-пуночки жили. Старшая сестрица каждый день за кормом летала. Младшие сестренки любимую песенку пели. Солнышко землю скорее согрей, станет всем пташкам тогда веселей. Сестра наша Пуночка принесет нам скорей букашек, личинок и ножек. Ай-я-гу-на-ля-ля, ай-я-гу-на-ля-ля. Услыхал ее ворон, подлетел к птенчикам и сказал: хорошо вы, пташки, поете, спойте-ка мне еще разок, да погромче. Схватил тут ворон клювом песню и улетел. Прилетел в свое гнездо, сел и запел. Солнце землю скорее согрей, будет вороном тогда посытней. Мыши и зайцы прибегут нам скорей, заживется нам всем веселей. Ай-я-гу-на-кар-кар, ай-я-гу-на-кар-кар. Прилетела старшая сестрица Пуночка домой, видит, малыши-птенчики горько-горько плачут. О чем плачете? Кто вас обидел? Хитрый ворон песенку у нас отнял. Плохо. А куда улетел злой ворон? Он в ту сторону, где скалы над морем повисли. Не плачьте, я позову на помощь человека. Зачем ты прилетела ко мне, маленькая птичка? Добрый человек, помоги нам. Злой ворон песенку у нас украл.
Хорошую песенку поете вы, солнышку. Я часто слушаю ее по утрам и радуюсь. Скажи мне, где тут ворон живет? Вон, в той стороне, где скалы над морем повисли. А ворон клюв раскрыл, язык высунул и поет. Песенка так и вертится на кончике его языка. Вот я его сейчас проучу. Ай-я! А пуночки, чуть солнышко встанет, опять распевают свою песенку, доброго охотника вспоминают. С тех пор и стал ворон безголосым, петь разучился. Ну что, каково? Понравилась сказка? Понравилась. И поспорили они тут. Медведь говорит, что охотника сказка лучше, а тот говорит, что медведя. Долго спорили и, наконец, сошлись на ничьей. И порешили рыбу пополам поделить. Поворотились, а рыбы-то и нет. Заругались они, забронились. Да куда там? Улетел ворон. Вздохнули они и пошли опять рыбу ловить. А что тут поделаешь? Только порешили заранее все, что поймают, пополам делить, а сказки дома рассказывать на сытый желудок. России. Герб России – золотой двуглавый орел, могучий и гордый. На его груди Георгий Победоносец. Он пронзает серебряным копьем злого дракона. Флаг России – трехцветный – белый, синий и красный. Наша столица – Москва. Стоит на Москве-реке. А на севере от Москвы – на реке Вологде стоит русский старинный город Вологда. В Вологде, как и в Москве, есть Кремль. Но вот такое вкусное масло не делают больше нигде в мире. Оно так и называется – Вологодское. А еще в этих местах плетут знаменитые вологодские кружева. Такие же кружева здесь умеют делать и из дерева, и даже из железа. Они похожи на те, что Мороз рисует на окнах. Кстати, многие думают, что Дед-то Мороз бывает только в сказках, а на самом деле он живет на севере Вологодского края, в маленьком городке Великий Устюг. Напишите Деду Морозу письмо, и вы обязательно получите подарок. А если вы любите русские сказки, то здесь их превеликое множество, и каждая, как драгоценный камень-самоцвет. Жил-был мужик, и у этого мужика был кот. Да такой проказник и обжора, что просто беда. Проку от него никакого, одни только убытки. Не выдержал, наконец, мужик, схватил кота и в лес понес. Да подальше понес, чтобы дорогу назад этот кот уже никогда не нашел. И так далеко мужик в лес зашел, что сам испугался.
бросил кота и со всех ног домой побежал. Только его и видели. А случилось так, что лиса мимо проходила. Увидала она мешок, любопытство ее разбирает. Что это там такое? А кот в мешке от страха, ни жив, ни мертв. Слышит, вокруг кто-то топает. Думает лиса. Домой мешок отнесу, там и раскрою. Смотрят кот и лиса друг на друга. Обоим страшно, но жутко интересно. Сколько лет в лесу живу, а такого зверя не видывала. Ты кто будешь? Я... Зовут меня Котофей Иванович. Меня из сибирских лесов прислали к вам воеводою. Вот. Воеводою. Воеводою? Ах, какой вы важный воевода, Котофей Иванович. Какая выправка, какой мундир. А что, Котофей Иванович, давай поженимся. Поженимся? А тебя как звать-то? Елизавета Петровна я. Ну что ж, Елизавета Петровна, пожалуй, женюсь я на тебе. И стали они вместе жить. День и ночь веселятся, песни поют, да в ладушки играют. Бедный Котофей Иванович, как же вы проголодались! Всю ночь пробегали, искали, чем бы поживиться. Что ж, я схожу еды добуду, а вы пока тут сидите, сил набирайтесь. Скоро сытно заживем. Бежит лиса по лесу, грибы собирает, а сама по сторонам поглядывает. Вдруг волк навстречу. Здравствуй, лисонька! Ты чего это, грибы собираешь? Ты же их не ешь. Я-то не ем, да вот муж мой, Котофей Иванович, очень любит. Какой такой Котофей Иванович? А ты разве не слыхал? К нам из сибирских лесов воеводой прислан. Была я лисица-девица, а теперь нашего воевода жена. О, а нельзя ли на него посмотреть? А ты гостинцев собери, рыбки, мясо, да побольше. На опушке положи, а сам спрячься куда-нибудь. Авось Котофей Иванович тебя не заметит. Он хоть у меня и маленький, но характером очень суров. Чуть что не по нему, сразу в клочья разорвет. В клочья? Да. А лиса желуди пошла собирать. Дожили! Ты чего это, лиса? Мои желуди хватаешь? Фу! Так я ж не для себя, для мужа моего, Котофей Иванович. Какого такого мужа? Который из сибирских лесов к нам воеводой прислан. Желудь не подашь, висит высоко. Дожили! Слышь, лиса, хочу на воеводу твоего посмотреть. А ты гостинцев собери, рыбки, мясо, да побольше. На опушке положи, а сам спрячься куда-нибудь. Авось Котофей Иванович тебя не заметит. Скоро он у меня на расправу-то. Дожили. Здравствуй, лисонька. Тебе чего? Мне малинки для мужа моего, Котофея Ивановича. Котофея Ивановича, присланного из сибирских лесов к нам воеводою. Покажи. Он у меня маленький, но суровый больно. Чуть что не по нем, тут же тебя в клочья разорвет. Разорвет?
Ну, хоть одним глазком. А ты гостинцев собери. Рыбки, мясо на опушке положи, а сам спрячься. Да подальше, а вось Котофей Иванович тебя и не тронет. Скучаете, Котофей Иванович? А я вам покушать кое-чего принесла. Не нравится. Вкусненького хочется. Скоро будет. К нам вот-вот с подарками большие звери пожалуют. Да не бойтесь. Они только одним глазком на вас глянут и сразу разбегутся. В нашем лесу никогда настоящего воеводу не видели. Вот дожили. К лисе с мужем на поклон пришли. Тише ты! Если сам беды ищешь, то хоть нас не втягивай. Лиса вот велела спрятаться. Вот дожили! Ай! Дожили. Медведь, ну что там? Не видать никого? Не видать. Хоть бы знаком какой подать. Слышь, косой, стой! Сбегай к лисе, скажи, что мы с подарками пришли. Пусть с Котофеем Ивановичем сюда выйдут. Мне свыше передать велено, что к вам с подарками явились и выйти просят. Тут дожили. Ну что, идут? Да вроде идут. Ну как он, воевода-то? Да не разглядеть толком, мелковат. Ну полно вам, Котофей Иванович, не сердитесь на них. Они вам подарки вкусные принесли. Вот как вкусненького сейчас накушаетесь, может, меньше на них сердиться будете. А уж если угощение вам не понравится, вот тогда их самих и съедите. Ой. Медведь, что там? Я ж не вижу ничего. Ой, беда. Все кричит мало. Как бы до нас не добрался. Ты куда, косой? Жить надоело. Не могу больше так. Сам посмотрю. А не то как бы воевода вас не задрал. Да другим передайте, чтобы неповадно было Котофея Ивановича сердить. Вот задали вы им трепку, Котофей Иванович. Долго помнить будут. С тех пор кот и лиса стали жить сытно. Идут, идут, подарки несут, идут, подарки несут.
живем в России. Флаг России трехцветный: синий, белый, красный. А это наш герб. Россия большая многонациональная страна. Вот в междуречье Мокши и Суры расположилась Мордовия. Столица Мордовии – город Саранск. Его построили как крепость еще в 1641 году для защиты южных рубежей Московского государства. Сейчас Саранск – красивый, современный и культурный город, где много музеев, театров, концертных залов и стадионов. А, наверное, главная достопримечательность Саранска – это недавно построенный собор святого праведного воина Федора Ушакова. Живут в Мордовии два братских народа – Эрзи и Мокши. И у них очень богатая история и культура. Это уникальные народные костюмы, красивые песни, древние сказания и даже целый героический эпос «Мастарава». А детям здесь рассказывают замечательные мордовские сказки. И каждая – как драгоценный камень-самоцвет. Подружились как-то петушок и кошечка. Ой, да что ж творится-то? Я говорю, подружились. Вот, петушок и кошечка. Эрзианская сказка такая. Ой, молодцы, ну совсем другое дело. Да что ж такое опять за свое? И пошли они в лес. Вот, это лес такой густой. Орехи собирать. Тут кошечка петуху и говорит: «Братец петух, полезай на орешник, будешь мне вниз орехи кидать, а я буду собирать». Ох, собирали, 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 собирали. Да и больше всех набрали. Ну вот незадача-то. Самый маленький последний орешек вниз кинул петушок. И случайно, ненарочно, нашей кошке в глаз-то попал. Обиделась кошечка. Ну, говорит, братец петух, подам я на тебе в суд. А судьи кто? А, свинка, секретарь. Козочка. Модная такая вся, аккуратная. А нарядная какая. Ой, красота. А председатель суда медведь. Лакомка. Главный он в лесу. Хозяин. А это еще кто? Ха, пастушок. Да кто ж пастушка-то на суд пустил, а? Ну ничего, бывает. Жалуется кошка. Петух мерзавец, негодяй. Подлецы, граждане судьи. Все они, петухи, одинаковые. Ты зачем кошки глаз вышиб? Спрашивают судьи. Так это все орешник? Вот. Зачем он мне штаны порвал? Зачем? Э? Ну так и я не виноват, говорит орешник. Это все козочка, о, смотрите. Ding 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 ding
зачем она меня обгрызла? Позапрошлом годе я еще молодой был. Действительно, зачем? Ты ж судья. Ну-ка, рассказывай все по порядку, не утаивай. Так это все он, пастух. Не пасет меня. А ты чё, козочку не пасёшь? А чё всё время этот? Это всё он! Всё он, медведь! Хозяин козы! Не платит мне за работу! А я чё, бесплатно работать тоже не буду? Вот, глядите! Чего? Свинья весь мой огород разрыла. Oh.
Эй, ты, свинья! Ты зачем хозяйский огород разрыла? А зачем меня волк пугает? Ну, давайте сюда волка, говорят судьи. Ну, пошли они в лес волка искать. И теперь все ищут, ищут, а найти не могут. Колобок. Жили, были старик со старухой. Опять 25. Бабка, а бабка? Ну? А испеки ты нам, родная, колобок. Здрасте. А из чего испечь-то? Муки-то уж который день нет. А ты по коробу поскреби, по сусекам помети. Чего это у нас? Муки не наберется. Ишь ты, придумал. Поскреби, помети. Как дед сказал, так старуха и сделала. Испекла бабка колобок. Вот, горяченький какой. Полежи, остынь маленько. И вот так. Ой, как вкусно пахнет. Ого! Колобочек, деточка, вернись.
катится колобок по дорожкам да грядкам, навстречу ему. Заяц! Ты кто? А ты кто? Я? Я-то заяц, а ты кто? А я колобок. Какой такой колобок? Вот. Ха! Колобок, колобок, а я тебя съем. Ой, не ешь меня, зайчик. Я тебе песенку спою. Ой! Ладно, пой. Ой! Только не громко. Ага. Я колобок, я колобок, румяный бок, румяный бок. Бомбар я метен, по сусекам наскребен, на сметане мешен, и на кошке я стужен. Я от дедушки ушел, и я от бабушки ушел, и от тебя, ушастый зайчик, я обязательно уйду. Ничего не понимаю, пропал куда-то. И покатился колобок дальше. Только его заяц и видел. Катится колобок. Катится. А навстречу ему. Волк. Стоять! Ой! Колобок, колобок. А я тебя съем. Не ешь меня, серый волк. Я невкусный. А я всеядный. А я тебе сперва песенку спою. Какую такую песенку? Я колобок, я колобок, румяный бок, румяный бок. Бомбар я метен, по сусекам скребен, на сметане я мешен, и на окошке я стужен. Я от дедушки ушел, и я от бабушки ушел, и я от зайчика ушел. Я тебя, серый волчище, я убегу. Ах ты! И покатился колобок дальше. Только его волк и видел. Колобок, верни! Ого! Красота! Ой, ой, ай! Катится ой-ой-ой. Колобок дальше. И встречает на своем пути медведя. Колобок, колобок, а я тебя съем. Ну, съесть ты меня всегда успеешь. Может, я тебе сперва песенку спою? Ну, валяй, только недолго. А то я с утра ничего не ел. Я колобок, румяный бок, румяный бок. Бомбар я метен, по сусекам наскребен, на сметане мешок, и на кошке я стужен. И он от дедушки ушел, и он от бабушки ушел, и от зайчика ушел, и от волка он ушел. Я тебя, косматый мишка, я и подавно убегу. Ах ты! Ох ты! Ух, как я тебя догоню! И покатила колобка дальше. Только его медведь и видел.
Колобок! Ну какой же ты хорошенький! А какой же ты душистенький! Ой! Может, ты еще и песенки поешь? Да, и очень красиво. Спой мне разочек. Порадуй сироту. Беги, беги, беги. Я, правда, уже очень устал. Я умоляю. Ну, ладно. Я колобок, румяный бог, румяный бог. Бамбар я метем, по сусекам на скридом, на сметане мешок и на коске стужок. Я от дедушки ушел, и от бабушки ушел. И от зайца ты ушел, и от волка ты ушел, и от медведя ты ушел. И от тебя, лиса-краса, я тоже убегу. Браво, браво, браво! Гениально! Да? Ах, только я тебя плохо слышу. Наверное, совсем стара стала. Сядь-ка ты ко мне на мордочку, да пропой еще раз. Беги, беги, беги. Чего? На мордочку сядь. Да пропой еще раз. Ага, я колобок. Не успел допеть свою песенку колобок, как лиса его и съела. Вот что бывает с детьми, которые из дома убегают. Так-то. А теперь спать пора. Ладушки. Русские народные потешки. Ладушки, ладушки, где были? У бабушки. Что ели? Кашку? Что пили? Брашку? Попили, поели, шу, полетели. У Манечки прянички. У Дуняшки кулаш. У акульки рамульки, у трошки крошки, у Микешки орешки, у Сенечки семечки, у Алинки малинки, у Ванятки шоколадки, у Шурочки курочки. У Гаврюшки ватрушки. У Алёшки рыбёшки. Попили, поели, шу, полетели, на головку сели. Водичка. Водичка, водичка,
Умой мое личико, чтобы глазоньки блестели, чтобы щечки краснели, чтоб смеялся роток, чтоб кусался жвок. Попоешь, попоешь, ты нам спинку не потрешь. Ежик, ежик, продай ножик, купи мыльце, помой рыльце. Буль-буль-буль, карасики, моемся мы в тазике. Рядом лягушата, рыбки и утята. Гуси-лебеди летели, в чисто поле залетели, в поле баньку отыскали, лебеденка искупали. Пирожки. Лепим пирожки. Замесили, замесили, замесили из муки. Сели мы на лавочку, угостили бабочку. Побежали в огород, там собрался весь народ. Вот теленку пирожок, вот утенку пирожок и котейке на зубок. Кот на печку пошел, горшок каши нашел. На печи калачи, как огонь горячи. Пряники пекутся, коту в лапки не даются. Станем мы народ кормить, станем кашу варить. Варись, варись, кашка, в голубенькой чашке. Варись поскорее, булька веселее. Варись, кашка, сладко, из густого молока да из манной крупки. У того, кто кашу ест, вырастут все зубки. Будет каждому свое, печь полей, король сено. А тебе, сыночек, сахару кусочек. Будешь зубки точить, да уроки учить. По кочкам. По кочкам, по кочкам, по маленьким дорожкам. В ямку бух! Раздавили 40 мух. По кочкам, по кочкам, по маленьким дорожкам. В ямку бух, а там петух. Поехали, поехали, за грибами, за орехами. Приехали, приехали, с грибами, с орехами. В ямку бух. Поехали, поехали, с орехами, с орехами. Поскакали, поскакали, с калачами, с калачами. Припрыжку, прискочку, по кочкам, по кочкам. Бултых в ямку! Сорока-ворона. Сорока белобок, где была? Далеко. Сорока ворон, кашку варила, деточек кормила. Этому дала. Этому дала. Этому дала.
А это мой бедолаг. Птица-павлина кашку варила, деточек кормила. Этому дала, этому дала, этому дала, а этому не дала. Сорока-павлина кашку варила, на порог скакала, гостей созывала. Гости не бывали, каши не едали. Всю свою кашу сорока-ворона деткам отдала. Этому дала, этому дала, а этому не дала. Ты дров не рубил, ты воду не носил, ты кашку не варил, не будет тебе кашки, не будет тебе кашки, не будет тебе кашки. Серенький волчок. Волк-волчок, шерстяной бочок, через ельник бежал, в можжевельник попал, зацепился хвостом, ночевал под кустом. Баю-баюшку, баю, не ложись на краю, придет серенький волчок и ухватит за бочок. Да утащит в лесок под ракитовый кусток. Ты, волчок, нам не ходи, наших деток не буди. Баю-баюшки, баю, не ложись на краю, придет серенький волчок и ухватит за бочок. Скребутся паучки, все по норкам спать легли. Не летают гули, все давно уснули. Только серенький волчок ходит ночью у ворот. Хочет Катю забирать, мы не будем отдавать. Баю-баю-байка, ну-ка засыпай-ка. Oh,
Раз, два, три, четыре. Свет, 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 ты кто таков? Я твой сынок, народился из твоего пальчика. А где же мой батюшка? Ты здесь где-то был. А зачем он тебе? Я к нему пойду, помогать стану. На пашню поехал. Где же ему еще быть? А тебе-то зачем? Я к нему пойду, помогать стану. Ой! А ну пошла! Помощничек. Вот. А, что? А где же мой батюшка? Да здесь где-то был. Может, в поле пошел. А тебе-то зачем? Я к нему пойду, помогать стану. Где? На пашне, вот где. А тебе-то зачем? Я к нему пойду, помогать стану. Что-то есть. Это еще видом не видано. Свыком не свыкано, чтобы лошадь сама пахала. Ты что, разве ослеп? То сын у меня, Паша. Продай мне его. Да так бери, коли хочешь. О! Бывай, помощничек. Как же там без меня батюшка с матушкой? Опа!
значит, родился из матушкиного мизинца. Куда ж ты путь держишь? В поле, куда же еще? Батюшке помогать. А давайте-ка, братцы, возьмем его с собой. Он маленький, во всякую дырку залезть сможет. Будет нам помощником. Помощником? Тогда ладно. Ты, мальчик, в подворотню пролезь, да нам ворота открой. Молодец! А сейчас проберись в сарай, да нам быка выведи побольше. Какого быка тащить? Бурого или черного? Таков, а? Я мальчик-пальчик, родился из матушкиного мизинца. Далеко ли путь держишь? Да вот иду батюшке помогать. А где же твой батюшка? Да на пашню, где же его еще? Да долго же тебе до него добираться. Ладно уж, садись, подвезу. Вылазь давай. Отвези меня к отцу с матушкой. Тогда вылезу. Вот ты и дома. И вылазь скорее. В некотором царстве, в некотором государстве жили два брата. Игнат был богат, а Кузьма жил пожиже, к земле поближе. Одна лошадь — все хозяйство. Но Кузьма не унывал. Дочка у него смышленая подрастала. Утро доброе! Доброе утро. Пологишки. Ты моя хорошая кормилица.
что такое? Ну где же? Плох обед, коли хлеба нет. Батюшка, ни муки, ни соли. Надо в город уехать. А телегу у брата одолжи. Держи! Хватай! За ноги его! За ноги! Да не с того края, с другого давай! Не учи ученого! Совсем дурно! Ты куда собрался-то? В город это, на базар. Муки надо там, соли, телегу мне. Муки, соли. А знаешь что? Поехали в город вместе. Как это вместе? А так, телега моя, лошадь твоя. Давай. Камень на пути до столицы не дойти. Отвалилось колесо, не доехали братья до города. Пришлось в поле ночевать. Спасибо, вот счастье-то. Игнат, ты смотри, что тут. Что? А? Что такое? Ты смотри, моя телега жеребенка принесла. Да ты что, Игнат? Хороший жеребенок, а? Это как же? А так, телега чья? Твоя. Жеребенок где? Под телегой. Ну? Че ну-то? Жеребенок от телеги! Так завсегда от лошади. От телеги тебе говорят. Так, погоди, как это? А, мой жеребенок. Нет, мой. Мое. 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 Тогда как это? Судиться давай. Отдавай. Что он говорит-то? Как телега? Тихо, бабы. Слушайте решение нашего суда. Согласно закону в нашем государстве, принята и осененная мудростью его царского величества, батюшки царя и благодетель нашего, высокий суд подтверждает, что животное завсегда рождает животное, а посему означенный жеребенок, урожденный от своей кобылы матери, стал быть единственной законной, является сыном присутствующей здесь телеги. И... владельцем жеребенка окончательно утверждается Игнат. Ай, да как же это, люди? Да что ж этот суд? Где ж правда? Жеребенку рожденный кобыл матери, а и справедливость вашу, и телегу, и государство, мать, и царя-батюшку. Это... ой. Да за такие слова знаешь что? Башку-то того! Ну что, бояре, рассудим, чей жеребенок? Тихо! А вот мое царское повеление. Жеребенок того будет, кто загадку отгадает. Положено три. Кто отгадает три загадки? Первая загадка. Ну, что? Так это... О, что на свете жирнее всего? Ой,
на свете всего быстрее. О! Что на свете мягче всего? Ответить к завтраму. Что там чернее, быстрее? Что быстрее, что жирнее? Эх, Пелагея, где уж мне отгадать-то? Утро вечера мудренее. Да рано стоит, там Бог дает. Просыпайся, царь-батюшка ждет. Нашла я отгадки-то. Ну что, отгадали? Так точно, ваше царское величество! Так отвечайте, что жирнее всего? Ваше царское величество, свинья вашего царского величества! Ой... А что быстрее всего? А быстрее всего карий-жеребец вашего царского величества. Ну, а что там третье-то было? Мягче всего что? Ваша царская перина! Ну, а у тебя что? Мягче всего, ваше величество, рука. Как мягко не спишь, все руку подкладываешь. Быстрее всего мысль, царь-батюшка. Она вмиг весь мир облетает. Ха! Это мысль! А жирней всего земля. Что? Вот и не землю! Да, конечно, земля самая жирная. Так земля-то сама всех кормит и поит. Из земли все родится. И вот все, что на столе-то у вас, все земля дарит. Сам додумался? Да не, дочка. Какая дочка? Вот такая. Такая маленькая. Умная. А раз такая умная, пусть она сама ко мне явится. А пусть. И чтоб была не верхом, не пешком. И еще. Не одета, не раздета. И еще, ну как это, без подарка, но с подарком. Нам нужен воробей. Что это там такое? Куда? Что куда? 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 Ваше величество! Ваше величество! Смотрите, голышовая сеть на себя намотала! Что это? Поразительное дело! Дочь моя! Явиться велено ни верхом, ни пешком, ни одета, ни раздета, без подарка, но с подарком! Это тебе! С подарком! С подарком! С подарком! Ух, без подарка! Ишь ты! От горшка два вершка, от царя обошла. Это ж надо, маленькая, а такая умная. Я-то умна, а вот вы-то, царь-батюшка, может быть, тоже от телеги народились? Ужели не знаете, чей же ребенок? Эх вы, да поглядите же! Точно! Точно! Жеребенок с лошади! Да как же это? Не погубите, царь-батюшка! На вот, держи! Телега живородяша! Вот так все по уму и вышло.
жеребенка Кузьме отдали. Судей, конечно, на конюшню, там порядка побольше. Эх, лихо, сиди тихо. А что ж, все правильно. За справедливостью всегда последнее слово.